Ми знаходимося біля Попасной. Цей опорный пункт Збройних сил иногда обстрілюється войсками так званої ЛНР и російської гібридної армії. За 900 метров позаду меня уже ворожий блокпост. Так як не за Аж Бомби тратять Это на горизонте в Просеке, лесной массив. Вот за этим лесным массивом находится вот, ПТ молодежная и в этом массиве очень часто отрабатывают сепаратисты, ведут прицельный, бесцельный огонь по нашим позициям. Вот Сергей Николаевич Нагорный. Я старший взводного опорного пункта. По ситуации сейчас более-менее спокойного. Вот. Ну слышим э, разрывы на полигонево, э, на сепарском полигонево. А так бы более-менее тихо, нормально. Беспилотники летают. Стрелковые обстрелы иногда там случаются. Здесь бойцы правильные, с ссылой, правильно себя очень ведут. В каком плане. Не-не-не. Привод в нет. и потянул их вместе со шпалами. Обрезался всего лишь, смотрите, осколочек, который был бы с перепелиное яйцо. Головка рельсы отлетела туда, вот три метра не долетела до бойцов. Мне интересно, мне приезжает сегодня в с не слазят. Для... Ну там немножко другая война. Здесь война артиллерии, вот, и информации, вот, бомбят и все. Там же Стрелковая, диверсионные группы, банды. Там совершенно отличалась от этой. Марышенко, Владимир. А как вы считаете, вот против кого вы в основном вы воюете? ЛНР это? Регулярная российская армия или, может, казачки, так называемые, или еще кто-то? Так и там же казачки. И российская армия по-любому есть. А, вот, более, а по характеру есть. обстрелов они бьют точно ну, или, -то а, -то или -то а, там могут зацепить жилой сектор? Вот. Так они сколько раз зацепляют жилой сектор. Они так делают это нет. специально, чтобы разрушить инфраструктуру или же а, случайно в него попадают? Не, вы знаете, такое ощущение, что они иногда просто специально... Чого розрив? Кинув. Таких розривів тут десь 15 буде, так? Да? Старше опорного пункту, Олексій. Є там стрілкове оружжя, чуємо, тут у нас сіпари тут недалеко. За дорогою вже можна сказати, там вже сіра сіразоно Ми Затримали члени законного збройного формування з Росії. Хто ці люди були? Ну, Це був один чоловік. Він сам ну, навіть зараз не пам'ятаю. З Росії я думаю, з Російського фіпіонець. Він був раніше цивільним чи був військовим. Кадром? А я ж цього не знаю, це вже до СБУ, до Слідчого органів. Ми, ми вияснили, що він не українець і поняття немає в географії України. Ніяк. Просто Просто Олексій, так? І підстриває. Це історія, знаєте, яка черговий раз доводить, що не все так просто, що тут.